Так, ну что, ребят, пришло время познакомить вас с машиной, которую в нашем коллективе ребята называют негласно кормилицей. Почему кормилицей? Потому что объем производимых запчастей на эту машину у нас очень велик. В двух словах расскажу о машине. Это машина из 90-х годов, Audi 104, и она же выпускалась потом в рестайлинге А6 в сотом кузове. Не знаю по какой причине, но клиенты всегда звонят и говорят, что не ходит вообще ничего. Отличие полноприводной машины от переднеприводной машины, то что здесь, как у этого экземпляра, балка стоит и поперечная тяга. У полноприводной машины там уже идет многорычажка. И чуть позже мы поедем на СТО к себе и проверим. Здесь, кстати, установлено перед полностью. Втулки стабилизатора, наверное, 5 лет назад были установлены. Опоры год, наверное. Подушки двигателя, конечно, недавно. Остальные сайлентблоки тоже там плюс-минус год-полтора назад. Зад, конечно, не тронут еще, здесь зад резина стоит, но со временем мы все поменяем. Поэтому идем смотреть то, что мы делаем, и отправляемся на СТО. И продолжение разговора, мы вам подготовили сайлентблоки и сейчас покажем, как отличается квадро подвеска, как отличается переднеприводная подвеска. Вот эта часть сайлентблоков, она идет и на квадро, и на переднеприводной подвеске. Квадро и передняя отличаются вот только вот этими сайлентблоками у переднеприводной машины. И вот такая гора сайлентблоков у полноприводной машины. А теперь мы покажем наглядно то, что мы производим на этот автомобиль. Много рассказывать не буду, потому что займет кучу времени. Тут про каждую деталь можно рассказывать по 10 минут. Расскажу на примере 2-3 популярных деталей, почему мы называем эту машину кормилица. Это первое, это подушки двигателя. С ними очень много головной боли у владельцев этих машин. Они бывают гидравлические, бывают левые, бывают правые. Если будет интересно, мы снимем дополнительное видео, покажем, как мы ее перезаливаем, как она работает, потому что много вопросов по поводу масла, жесткости и все прочее. Единственное, могу сказать то, что они мягкие, они работают и вибрации никакой нет, как многие боятся. Следующая популярная позиция – это опора Audi 100. Кстати, спасибо ребятам, которые бесплатно нас рекламируют. Про наши опоры много отзывов на драйве, на ютубе показано, как устанавливать их. Это действительно головная боль. Я не знаю, с чем это связано, но не ходит ничего. Не будем называть именитых брендов, но куча этих брендов нам приходит на перезаливку. Люди ставят 2 недели и все, вылетают опоры. Мы перезаливаем их порядка 2000 в год. Мы уже тут с ребятами смеемся, думаем, сколько этих машин у нас в Украине. Их как бы вроде бы не видно, но опыт показывает обратное. И подтверждение слов, вот такое количество изделий мы восстанавливаем каждую неделю. И последнее, что вам хотелось бы показать, это крепление заднего редуктора. Существует такая проблема у квадроводов, то что сайлентблоков крепления редуктора их не существует. Их нет ни в оригинале, люди там перебиваются еще с разборок, что-то более-менее живое находят. Но это не решение проблемы. А решение проблемы вот. Сайлентблок сзади, который крепит редуктор, и сайлентблоки, которые запрессовываются в планку спереди. Вот это действительно решение данной проблемы. Сегодня поверхностно я пробежался по некоторым позициям. На самом деле их вы видите очень много. Если вас интересуют какие-то другие позиции, вы пишите, я обязательно про это расскажу подробнее. А сейчас мы отправляемся на наше СТО. На машине, повторюсь, установлены подушки двигателя, мы посмотрим их в работе. Ромашки, сайлентблоки рычагов, втулки стабилизатора после 5 лет эксплуатации. Посмотрим, в каком они состоянии. И подушки коробки передач. Поехали! На данной машине, как и говорили, установлены подушки полиуретановые. Вот гидравлическая правая. Как вы можете видеть, все работает. И вот гидравлическая левая. Также здесь установлены 2 подушки коробки передач. Мы сейчас спустимся, посмотрим, как они себя ведут. А также сайлентблоки рычагов, втулки стабилизатора, подрамника. Также на левую и на правую сторону были установлены опоры амортизатора. Это у нас сайлентблоки переднего подрамника передние. И что примечательно, у нас есть 2 размера 54 и 56. Так вот, это 2-литровая Audi. Здесь сайлентблоки на 56 мм. Кстати, ставили давно, я уже не помнил.
Здесь еще пыльники полиуретановые на шаровых стоят. Вообще даже не помню, когда ставили, сколько прошли примерно, ничего не могу сказать. И вот наконец-то мы добрались к втулкам стабилизатора. Это деталь, которая заслуживает уважения. На протяжении 5 лет уже служит верой и правдой. И вторая сторона. Заменены были одновременно, нареканий пока нет. Прошли, наверное, 1100. Здесь мы видим салимблоки переднего рычага наружные, они же ромашки, которые соединяют стабилизатор с рычагом. Отслужили уже около года. Здесь у нас салимблоки рычагов установлены также полиуретановые. И выше можете наблюдать салимблоки переднего подрамника задние, которые крепятся на 3 болтах. Вот салимблок у нас по наличию, а салимблоки подрамника мы проводим реконструкцию. Вы присылаете свои старые, и мы вам либо меняем, либо перезаливаем, если у нас нет на складе. И вот подушка коробки передач. За грязью не видно ничего, но она полиуретановая. И, кстати, это дополнительный вопрос, или точнее ответ на масло-бензостойкость полиуретана. Он ничего не боится, ни масла, ни бензина, ничего, что вы можете наблюдать на данной подушке. Опять-таки совершенно забыли, здесь мы еще меняли давным-давно салимблоки задних амортизаторов. Я думал, что мы зад вообще не трогали, но нет. Потихонечку перебираем и зад. Итак, ребят, мы вам показали то, что мы делаем. Мы показали, как оно стоит. Самое главное, как оно работает на этой машине. Вы видите, что нареканий нет. Вы можете перейти к нам на сайт, еще ознакомиться с ценами, с ассортиментом с нашим. И если вам было интересно, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и не забывайте ставить колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Всем пока, всем спасибо.